загрызила. Блин, -1. Ну да ладно. Еще раз сыграем. Катки чисто быстренько проходят. Не замечаешь. После этого видео, думаю, я вот уже чисто 29 тысяч кубков. Ой-ой-ой. Грызет. Мне сам по себе мало было хп. А где там черту покажем. Давай, давай. Загрызем этого черта. Ай-яй-яй. Что там? Ну, давай. Ай-яй-яй. Но у меня ярость есть. Но я ему не поиграю. Фу, хорошо. Хорошо, наказал этого диспиранта Богу. Что он на меня огрелся. Агро Бог. Понимаю, понимаю. Что-то надоест ли вы этот? Надоест ли вы что-то гриф? На меня агрится тоже со мной ходит. Не знаю, думаю. Хочет меня загрузить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Что это такое, братан? А там пони. Ну, надоел этот пони тоже. Надо выше этого. Пони. Блин. Да, минус. Думаю, сейчас этот гриф на меня набежит или нет, не знаю. Блин, ну надоели чисто. Да, вот. Ну, да, я его убил. Посмотрите, 4 четверки. 3 четверки. Я тупанул. Ах, тупая голова. Ну да ладно. Чисто мою баночку забрал вот это. А, здесь еще одна лола. Понимаю. Понимаю. О, смотрите, сколько банок. Чисто подарок. Подарок для меня. Лучшие чисто. Фу, еще один. Пасхальные яйца. Мне, пожалуйста. Нет. Ай-яй-яй. Убили все. Что за бот? Я как поступил, как бот.
сейчас.